Снова здравствуйте! Сегодня у нас РИА. Вот так это все звучит. Пробег в районе 240 тысяч, здесь маленько подмотано. Предыстория такая, давайте заглушим его. Отпал электрод от свечи. И вот она, как следствие, слышите вот этот вот звук. Звук очень сильный, очень неприятный, и расход масла появился. Сейчас будем разбирать автомобиль, смотреть в каком состоянии. Под цилиндром там все понятно, то есть тут уже без вопросов. Ремонт однозначный, головка в ремонт однозначно, потому что автомобиль на газу ездил. Больше всего интересует распредвалы, масляный насос и коленвал. И, естественно, посмотрим все по навесному. Сцепление, ролики, помпа и ремень. Так, ну что, давайте будем приступать к разборке и смотреть, скажем так, и показывать вам, что у нас внутри в моторе происходит. Работаем. Так, ну что, поснимали все навесное. По навесному вопросов никаких нет, ни к помпе, ни к генератору, ни к ролику, ни к ремню. Ремень мененный. Так, далее. Что мы видим здесь под клапанной крышкой? Мотор, в принципе, для газа не сильно чистый, я бы сказал. На газу в основном моторы гораздо чище, но самое главное, все выпускные клапана зажаты. Посмотрели. 5 соток, десятка, 5 соток, десятка. Тут даже выпускные бугеля, видите, да, что с ними стало происходить. Подъедает. Естественно, головка в ремонт даже не обсуждается. Далее по цепи натяжитель вышел на 4 зуба, цепь натянута. Поэтому на вид, скажем так, все очень даже прилично выглядит. Сейчас снимем, посмотрим на башмаки, на натяжитель, как себя чувствует решетка, и будем принимать решение, менять, не менять цепь. Ну, в принципе, пока все, показывать больше нечего, работаем дальше, разбираем, снимаем ГРМ, распредвалы, достаем головку, смотрим на 4-й цилиндр. Вот так вот выглядит он самый родной, который стучит, где пал электрод. Масло летело живьем. Работаем дальше. Сняли ГБЦ. Так, что мы тут видим? Ой, ну, фона практически нет. Подзадирало тут, конечно же, прилично. Все это дело. Сейчас, ну-ка, давайте провернем, посмотрим 2-й, 3-й цилиндр. Ух, тут что-то тоже страшное на вид. Вот так это все выглядит. Ужас, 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 ужас. Да. Видите все сами, то есть тут не просто выработка, тут задиры по кругу. Особенно 2-й цилиндр очень сильно пострадал. Так, ну что, сейчас мы все это будем дело доставать, разбирать. По головке уже все ясно, то есть там ремонт полный, без вариантов. Здесь у нас осталось 3 болта, достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, в каком состоянии, вкладыш в каком состоянии. Вот это самое сейчас важное, скажем так. Шлифовать его или не шлифовать не хотелось бы, конечно, но все-таки будем смотреть сейчас на состояние. Работаем дальше. Так, ну что, разобрали полностью мотор. Что имеем по итогу? Давайте начнем с блока. Первое, это поверхности. Середина провалена. Провалено довольно-таки прилично, то есть линейка проходили, середину опять-таки даже не брала. Это было предсказуемо, в принципе, такие автомобили, которые на газу ездят, они этим страдают. Все-таки температура сгорания на газе повыше будет, чем на бензине. Это факт, и поэтому серединка у них просаживается. Здесь надо будет фрезеровку плоскости делать обязательно, дабы не было прорыва газов. Некоторые говорят, а почему на газу-то температура-то с чего она стала выше, типа у сгорания температура у газа меньше. Многие машины, да не многие, практически все, кто ездит на газу, рано или поздно вылазит ошибка объединенная смесь. А я думаю, все понимают, к чему приводит объединенная смесь и что будет. Естественно, это возрастание температуры. Естественно, это повышенные теплонагрузки на мотор. Вот она, пожалуйста, вам по поверхности. Тем более на гамовских моторах это довольно-таки часто происходит. Так, 1-й, 2-й ужасный, 3-й, так, 3-й, 4-й. Со стороны впуска
Все-таки, скорее всего, свеча отпадала. Я точно-то не уточнил, в каком цилиндре, скорее всего, во втором. Потому что здесь вообще ужас, что происходит. Сейчас мы покажем вам поршневую группу. Первый, второй, третий, четвертый. Вот так у нас выглядит второй цилиндр. Падала сюда свеча. Других объяснений не могу найти вот этому всему, что произошло с поршнем. И плюс к этому здесь, скорее всего, была раскоксовка. Либо какая-то промывка, либо раскоксовка, потому что тефлон смыт. Прям видно, что он смыт. И самое это, что печально, досталось коленвалу. Видно, да, на камеру тоже видно. Особенно коренным досталось шейком. Сильно, очень сильно. Да и шатунным, в принципе, прилетело. И съедено заводских размеров где-то сотки 2-3 коленвал. Вкладыши тоже. Ну, это, я говорю, мне так кажется, последствия промывки, раскоксовки. Что-то сюда заливали, в общем, в этот мотор. На поддоне краска начала маленько облазить. И вот вам итог, пожалуйста. Распредвалы, слава богу, сильно не пострадали. Есть потертости, но это чисто рабочие моменты в постелях. Поэтому тут без вариантов. Коленвал шлифовать, это прямо... Тут бабки не ходи, новые вкладыши вам не помогут. Будет дикая потеря давления масла, застучит мотор. Поэтому шлифуем в 0,25, приводим зазоры, скажем так, в норму 3 сотки. И коренные, и шатунные. Блок оригинальная поршневая гильзуем. ГРМ сейчас еще не посмотрели, сейчас посмотрим, что-то сняли, откинули. Натяжитель, трещотка съедена, не съедена, башмаки. И примем решение менять, не менять. Головка в ремонт, то есть там зазоры все ушли. Поэтому все это будет делать, восстанавливаться, фаски сниматься, шарошиться, притираться, естественно же. Отмываться и готовиться к сборке. Сцепление мини у нас стоит, фирмы ЛАК. То есть тут ничего не надо будет менять. Задний коренной выдавило, когда сняли мотор, он почти выпал. Чуть-чуть на краешке держался, еще маленькое выпало бы все это дело. Ну и в принципе все. И фрезеровка поверхности. Плоское шлифование не делаем, потому что это... Сложно найти, где делают хорошо плоское шлифование. Обычно провалы, всякие разные загибы в ту, в другую сторону. Поэтому фрезеровка идеальный вариант. Но опять-таки нужно искать хорошее место, чтобы не было сильно глубоких, скажем так, следов от фрезы. Потому что нам скидывали фотографии, видео, люди собрали мотор, фрезернули поверхности, и после этого у них 3 раза они меняли прокладки и постоянно бежит из-под головы. Потом отправили фотографию, а тут такое ощущение, что просто наждаком каким-то, не знаю, чем там. Что там за фреза была такая грубая, очень грубая. Естественно, пришлось полностью мотор заново разбирать и на чистовую проходиться еще раз. Так, ну что, на этом пока заканчиваем. На заводы, в моторный отмываем, подготавливаем к сборке все это дело. Пришло время собирать у нас Kia Rio. Все готово к сборке. Блок привезли с моторного. Сейчас это будем делать, все дособировать, ставить полуподдон, поддон и устанавливать на автомобиль. Вал шлифованный, все хорошо, все ровненько. Еще раз говорю, просто так новые вкладыши ставить я не советую. Кто валу не шлифует, просто даже посмотрит, оп, разобрали в размере, вкладыши сношены, ставят новые вкладыши и отправляют автомобиль. Будет жесткая потеря масла, давления. Начнет муфта маленько неправильно работать, громыхать, ошибка вылазит у нее на холостых. Поэтому всегда перед тем, как ставить новые вкладыши, даже пусть они будут трижды оригинальные, 4-жды, зажимайте, смотрите. Коренных-то может быть более-менее узора, а в шатуне 100% будут большие узоры. Будет потеря давления масла. Ну, естественно, дальше вы все знаете, что произойдет. Так, ну что, давайте будем это все дело дособировать. Блок у нас гильзованный, оригинальная поршневая, оригинальные кольца, вал шлифованный. То есть вот эта часть мотора будет полностью как новая. Головку покажем тоже позже, что там, какие были нюансы. Пока устанавливаем блок. Так, ну что, блок установили, все готово к установке ГБЦ, поверхность обезжирена, направляющие стоят. 4-й поршень отличается от первых 3 по толщине на сотку, по-моему, поэтому он стоит там, где стоит. Вроде сотка это небольшая разница, но все же пусть лучше везде будет одинаковый зазор. От 4 до 5 соток между поршнями гильзы, поэтому пометил гильзовщик, туда и поставили. Еще раз говорю, все обезжирено, поверхность выровнена, все ровненько, все хорошо, готово к установке ГБЦ. Далее по головке. Головка тоже у нас поверхность выровнена. Постели. Кто-то хотел посмотреть, как выглядят распредвалы. В данном случае потери давления не будет ничего. По головке были другие нюансы. Все выпускные клапана были зажаты. 3 стаканчика поменяли, съела. Ну вот что происходит, когда долго ездить на зажатых клапанах. Надо выкидывать все.
И маленечко пришлось бугеля подравнивать, так как вот этим вот местом его съело, он стал такой не прямой, а маленько овальный. Все это дело выровняли, чтобы не ело новые стаканчики. Как бы все хорошо, зазоры 3 десятки выпуск, 2 десятки впуск. С головкой тоже полный порядок сейчас в данное время, как капиталили, выровняли все это дело, все готово к установке. Сейчас обезжириваем, брызгаем прокладку клеем и все это дело устанавливаем на автомобиль. Болты синей смазкой и начинаем протяжку. Работаем дальше. ГБЦ протянули, установили тут уже распредвалы, то есть, ну, собрали, скажем так, небольшую часть с той стороны. Здесь у нас установили распредвалы, установили комплект цепи, напоминаю, у нас все новое. В данном случае башмаки, натяжитель, сама цепь. Естественно, все это дело оригинал. Я уже сколько раз показывал, как это... Сейчас лампочку возьму и еще раз покажу. Оригинал не от оригинала. Клеймо. Вот оно, видно его. Вот сейчас хорошо видно, да? Небольшие такие клеймо на оригинальной цепи должны присутствовать всегда. И цепь она такая более матовая. Подделка без клеймо и глянцевая, скажем так. Это подделка, ее не ставьте. Так, ну что, осталось в принципе немного. Передняя крышка, клапанная крышка, ну и по мелочи, в общем, собираем все. Так, ну, работаем дальше. Так, ну что, автомобиль полностью готов к первому запуску. Масло, антифриз залиты, все везде надето, ремни надеты. Так, что хотела сказать по данному автомобилю. Первое, это менять, естественно, ТО проводить вовремя. Вот это вот, ну, это никуда не годится. Дроссельная заслонка была вся убитая, скажем так. Естественно, все это дело промыто. Далее обратиться к электрику. Вот это вот провода, я не знаю, что это такое, но я это не одобряю вообще никаким образом. Это идет плюсовой клемме. Газ, наверное, это или что. Но выглядит это очень все страшно. Мне кажется, так ездить нельзя с такими проводами, которые там болтаются. Так оно и было. Мы к электрике вообще никаким образом не лезем, но вот это надо переделать, нормально сделать, скажем так, по-человечески. Это никуда не годится. Так, далее, что хотела сказать. Обкатка 3000 километров, не более 3000 оборотов. Ну, само собой, от 200 до 500 километров проект нужно будет сделать первую замену масла с фильтром масляным обязательно, а потом уже, то есть, ездить до 7000. Замена масла раз 7000. Зимой, если много прогревов, короткие поездки раз в 5000. Ставить, естественно, все расходники хорошего качества, чтобы ничего нигде не отпадало, свечи не откалывались. И все будет тогда хорошо. И, естественно, не перетягивать. Многие перетягивают свечи, это тоже ошибка. Их надо буквально маленько подтянул, и все. Оттянуть их там воротком не стоит, вы сломаете ее. И печальные будут последствия, естественно. Так, далее, по головке тоже все показали, рассказали, как она выглядит. ГРМ новый. Ну, получается, полностью новый мотор. Сейчас обслуживать его грамотно, хороший бензин заливать, хороший газ заправлять. Там раз, наверное, в 60-70 тысяч заглядывать под клапанную крышку, там принимать решение, стоит, не стоит регулировать клапана. Раз на газу автомобиль ездит, они уходят в любом случае. Ну, а так, в принципе, все. Больше показывать нечего, рассказывать нечего. Здесь таких заморочек, как с 2-литровыми корейцами, нету задиров. То есть, естественно, если там залили плохого бензина, детонацию словили, то есть задерет, вот любой мотор задерет от детонации. Как бы это не секрет и не тайна. Поэтому заправляйтесь на правильных заправках, то есть проверенных заправках, брендовых заправках. За углом, там, где Пети заправляться не стоит. Дороже вам выйдет все это дело. Ну, в принципе, все. Больше тут рассказывать нечего. Давайте будем это все дело запускать. Так, дверь у нас открыта. Провода, конечно, менять вообще смущают. Это вообще страшная вещь. Я по электрике, в принципе, аккуратно ко всему отношусь, но вот это прям очень меня настораживает. Все вот эти провода. Так, ну что? Отъехал. Площадь снова оживает. Как это выключить? Помни войну. Как это выключить? Так, выключили, да? Сцепление есть, все хорошо. Сцепление довольно-таки нормально. Я бы не сказал, что она тугая педаль. Клиент жаловался на тугую педаль, но он там новая стоит. Ну, я тоже чувствую, что вроде все нормально. Так, все передачи, все включается. Ну что, пробуем. Давление пошло. Работает ровненько. Никаких ошибок, ничего у нас нет. Работает тихо, работает ровно. Стуков, бреков, ничего нет. Сейчас прогреваем, прогазовываем, поднимаем, смотрим, чтобы ничего не капало, не бежало. После этого ставим защиту, и автомобиль можно выдавать. Ремонт вышел 90 с лишним тысяч, там 90
4-5 там, тысяч, что-то такое. Еще раз говорю, это предварительно, ну, приблизительная сумма, на память я все машины не помню. Она отличается там буквально 3-4 тысячи плюс-минус. Может быть плюс, может быть минус, но здесь точно меньше 100 тысяч выходил ремонт. Я уже просто на память не помню все автомобили. Сейчас будем делать заказ на ряд и как бы... И еще раз говорю, все цены мы с клиентами всегда обговариваем, разобрали машину, полностью фото-видео отчет скидываем, что делаем, что меняем, что сколько стоит. И клиент говорит, делаем, все. А нет такого у нас, что мы разобрали, сделали, потом такой счет выставляем. Такого у нас никогда нет. Всегда выставляем предварительный счет, то есть согласование с клиентом, а потом делаем. Ну и после этого согласования, в принципе, ничего не меняется. Сумма как она была, так она остается. Давайте послушаем снаружи. Работает ровненько. Ну, на этом давайте будем заканчивать тогда. Прогреваем, поднимаем и, в принципе, автомобиль отдаем. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили вовремя и грамотно. До свидания.